Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Юрий Козлов, я представляю госпредприятие Национальной информационной системы и аккредитованный центр сертификации ключей органов юстиции Украины. Мы являемся соорганизаторами Международного форума по вопросам электронной подписи, электронной идентификации доверительных услуг PKI Forum UA 2016. Этот форум имеет историю, которая началась еще в 2012 году, когда мы провели первый форум. PKI Украина 2012. Мы продолжили эту работу в 2013 году. Потом был небольшой перерыв на два года, но благодаря тому, что нашлись заинтересованные представители сферы электронной цифровой подписи, которые попросили возобновить работу этого мероприятия, и мы сделали это с помощью наших партнеров, с помощью наших зарубежных гостей, которые приехали к нам из Азербайджана, Эстонии, Литвы, Казахстана и помогли показать нам, как специалистам и всем жителям Украины, какие на сегодня имеются достижения в сфере электронной идентификации, в сфере электронной цифровой подписи, в сфере предоставления доверительных услуг. Сегодня очень важно, чтобы люди, простые граждане Украины, понимали, что государство и провайдеры сферы электронной цифровой подписи предоставляет надежную, безопасную услугу по идентификации, по электронной цифровой подписи и другие услуги, которые называются сегодня доверительные, которые соответствуют международному регламенту 2014 года, вступившего в силу в Евросоюзе в июле этого года. Он имеет название и IDAS и определяет целый спектр новых для Украины услуг, которые используются для предоставления административных услуг в электронной форме для получения различной информации из государственных и единых реестров, которые на сегодня уже функционируют в нашем государстве. Топ-темами нашего форума является ID-карточка гражданина Украины. Это новый паспорт, это не просто средство визуальной идентификации, это еще и средство электронной идентификации, с помощью которого граждане смогут получить те услуги, удаленные в электронной форме, безопасно, без того, что, без обязательной необходимости э, посещения различных э, присутственных мест, так сказать, в которых э, предлагаются услуги бумажных, кроме того, мы на этом форуме продемонстрировали, как специалисты двух государств, Украины и Азербайджана реализовали э, мобильную подпись э, Mobile ID. Для этого мы интегрировали две системы: систему Мобильной идентификации Азербайджана и Центр сертификации ключей, органов юстиции Украины. И на этом форуме мы показали, как это работает реально. Мы подписали двухсторонний документ с помощью сертификатов, выданных разных государств. Это является технологической основой для того, чтобы между нашими странами и между государствами, которыми в перспективе присоединяться к этому проекту, образовалось пространство доверия, в котором бы использовались доверительные услуги. В которых бы действовали электронные документы, имеющие юридическую силу, как в одном, так и в другом государстве. Я приглашаю всех посетить наш форум сегодня, 6 октября 2016 года, завтра, 7 октября 2016 года. И предлагаю вам следить за событиями, которые освещает наш сайт pkiforum.ua, для того, чтобы знать, какие новые достижения, события, изменения в нормативной базе Украины и Евросоюза происходят, чтобы вам было интересно присоединиться к работе в следующем году, я надеюсь, в последующем, в будущем. И хочу выразить слова благодарности всем партнерам, которые предоставили возможность провести этот форум, медиаподдержка, которую нам предоставила компания «Адамант» и волонтерское телевидение «Я.Ю.Эй.ТВ». Спасибо вам, дорогие друзья, и добро пожаловать на форум «Хоккей Украина-2016».